над отцами погибшими встали мы. Им как будто бы мысленно, тихо мы и невыспренно говорим. Эхо вашего голоса — это мы. Зерна вашего колоса — это мы. Листья вашего дерева, а не серая тень его — это мы. Сами, ставшие взрослыми, вам клянемся мы веснами, светом собственных глаз и огнем над метелями, хлебом и колыбелями быть достойными вас.